Лидеры таджикской оппозиции выступили на конференции ОБСЕ в Варшаве. Как Казахстан принимает волну миграции из Российской Федерации. Оппозиционеры Кыргызстана требуют отправить в отставку главу ГКНБ Камчибека Ташиева. 26 сентября этого года в городе Варшава начала работу ежегодная конференция ОБСЕ, которая продлится 10 дней. Эта конференция не проводилась последние 2 года из-за пандемии. На конференции участвуют и правительственная делегация Таджикистана, а также представители таджикского гражданского общества и оппозиционных групп. Правительственную делегацию в этом году, согласно информации из неофициальных источников, возглавляет Саидмурод Фаттохзода, заместитель лидера правящей Народно-демократической партии Таджикистана. На конференцию прибыла большая делегация от Национального альянса Таджикистана, коалиции таджикских оппозиционных сил. Представители оппозиционных делегаций сообщили, что уже второй день, как кресла представителей Таджикистана на конференции ОБСЕ пустуют, так же, как и кресла делегаций таких стран, как Беларусь и Россия. В первый день конференции выступили представители официальных делегаций стран, а во второй день, 27 сентября, настал черед для представителей НПО и оппозиционных партий. Лидер Национального альянса Мухиддин Кабири в своем выступлении рассказал о событиях в Горно-Бадахшанской автономной области, где в результате чего в ходе военной операции по подавлению протестующих, по его подсчетам, были убиты около 50 жителей. Сотни активистов были арестованы или бежали. Арестованы также, по крайней мере, 10 журналистов и блогеров. Кабири также раскритиковал международное сообщество за то, что оно потратило много времени и сил на так называемый диалог и сотрудничество с этими неизменными режимами. В результате мы имеем то, что имеем сегодня в России, Беларуси, Таджикистане и других подобных странах. В результате этих постоянных диалогов о ситуации с правами человека, демократизации в гражданском обществе, ситуация не только не улучшилась, но, как в случае с нашей страной, ухудшилась в разы, резюмировал лидер таджикской оппозиции. Джамшед Юров из фонда Бузургмерга Юрова рассказал о том, что адвокатура как институт гражданского общества полностью раздавлен в Таджикистане, и роль адвокатуры сводится только к легитимации хода следствия и вынесению судебных приговоров. Алим Шаратамонов из оппозиционного конгресса свободомыслящих Таджикистана обратил внимание участников на несменяемость власти в таких странах, как Таджикистан, где нынешний президент Эмомали Рахмон находится у власти с 1992 года. Он предложил изменить мировой порядок таким образом, чтобы президенты, находящиеся у власти 20 лет и более, не смогли продолжать оставаться рукопожатными на международной арене. Ежегодная конференция ОБСЕ является одной из основных площадок для дискуссий между представителями нынешнего правительства Таджикистана и таджикской оппозицией, большинство партий, движения которые вытеснены из страны и вынуждены действовать в Европе. Власти Казахстана во вторник, 27 сентября, обнародовали первую предварительную статистику, касающуюся беспрецедентного по своим масштабам потоком россиян, которые устремились в республику после начала частичной мобилизации. Как сообщила МВД Казахстана, с 21 сентября границу пересекли 98 тысяч граждан Российской Федерации. Президент Казахстана Касым-Жомарт Токаев заявил, что большинство из них были вынуждены уехать из сложившейся безвыходной ситуации и пообещал всяческую помощь, хоть и без каких-либо преференций. Для лидера Казахстана ситуация становится новым вызовом перед досрочными президентскими выборами, запланированными на ноябрь. Что дальше может ждать приезжих, пока до конца не ясно. Мы проведем переговоры с российской стороны и будем решать эту проблему в интересах нашей страны. Вновь повторю, в этот сложный период нам нужны прежде всего единство и благополучие, сказал президент Казахстана. Слова о переговорах с российской стороны вызвали обеспокоенность среди многих россиян, уехавших от мобилизации. На этом фоне глава МВД Казахстана Марат Ахмеджанов был вынужден успокоить. Выдача граждан Российской Федерации на родину будет возможна лишь в одном случае, если на этих людей заведут уголовные дела и объявят их в международный розыск. В Минобороны Российской Федерации во вторник заявили, что в рамках проведения частичной мобилизации не направляли и не планируют направлять в государственные органы Казахстана, Грузии и других стран обращения по вопросам принудительного возвращения российских граждан. Оснований для объявления подавляющего большинства уехавших россиян в международный розыск нет.
Практически все из них отправились за рубеж, не дожидаясь получения повестки, а значит, не подлежат никакому уголовному преследованию. Но даже если кто-то уже был признан, но предпочел бежать, это все равно не приведет к столь суровым мерам. Члены Объединенного демократического движения Кыргызстана обратились к президенту страны Садыру Жапарову с требованием отправить в отставку главу ГКНБ Камчибека Ташиева и привлечь его к уголовной ответственности. Об этом сообщает 24.кг. По их словам, последние подписанные протоколы по границе шокировали общественность и усилили тревогу и страхи народа. Снятие 4 пограничных постов оставило наших баткенских соотечественников беззащитными. В течение 2 лет Кыргызстан дважды подвергался нападениям со стороны соседнего государства. С момента назначения на должность Камчибек Аташиев своим некомпетентным и непродуманным решением по пограничным вопросам поставил страну в сложное положение и не смог обеспечить защиту национальных интересов, говорится в заявлении. По их словам, несогласованные популистские заявления и решения Камчибека Ташиева, а также отсутствие в них прозрачности спровоцировали нападение вооруженных сил соседнего государства, в результате чего около 100 мирных граждан и воинов погибли, а также пострадали тысячи людей. Сотни тысяч наших граждан стали беженцами, тысячи лишились крова. Уничтожены десятки правительственных зданий, школ, детских садов, торговых центров. Нашим соотечественникам и государству нанесен ущерб на миллиарды сумм, говорится в заявлении. Представители ОДД отмечают, что президент дал объективную информацию об этом на заседании Генассамблеи ООН. Но принятые решения и документы, подписанные Ташиевым, противоречат позиции, изложенной главой Кыргызстана в ООН. Поддерживаем требованиям народа и требуем от Садыра Жапарова немедленно отстранить Камчибека Ташиева от должности и привлечь его к уголовной ответственности, заявили члены оппозиции.